Всем привет, дорогие друзья! И в сегодняшнем видео я вам покажу, как сделать камин в Майнкрафте версии 1.5.2. Ну давайте же приступим. Я сегодня покажу, как сделать вот такой вот камин. И для этого нам потребуется адский камень, огниво, какой-нибудь блок и какой-нибудь полублок. Я взял кирпич. Давайте приступим. Сначала вам нужно решить, какой размер у вас будет камин. У меня будет 2 блока. Далее ставим полублоки. Полублоки нужны, если камин у вас будет, если вы хотите, чтобы камин у вас горел вечно. Теперь мы должны сделать какую-нибудь для него красивую стенку или, короче, красиво украсить его. Я, например, сделаю вот так вот. Так вот, так вот. Так. И так вот такой камин. И нам осталось его только поджечь. Мы подожгли камин. Вот такой камин. Вы его можете ставить на серверах или еще где-нибудь. Ну вот и все. Вот такое коротенькое видео. Всем до скорой встречи. Всем пока.